Многим полюбившийся термопод Xiaomi снова в наличии, есть даже новинка. Все знают его главную фишку, тут у нас холодная вода. Если нам нужен кипяток, нажимаем одну кнопку, и в течение секунды подается горячая вода. Плюс можно регулировать температуру. Тут у нас трехлитровый бачок, эта модель чуть побольше, на 4 литра, плюсом сенсорное управление полностью. Здесь у нас физические клавиши. Цены на первую и вторую я оставлю под роликом в описании.